Плач сирены. Конец начинается здесь. Соленая вода заполняет мои легкие. Ледяная температура пронизывает мою кожу. Каждый сантиметр моего тела парализован, покуда все следы света исчезают по мере того, как я погружаюсь все глубже и глубже. Одна за другим все мои чувства начинают слабеть. Слух, осязание, зрение. Оставляя мне только смесь сильного страха и беспомощности, которые укрепляются в моем животе. И затем, неожиданно, я слышу песню. О, у тебя разбитое сердце, твоя душа изнемогает. Ты обратилась к переливающим волнам, чтобы они поглотили твои одинокие слезы. Пусть волны окутают тебя, ты унесешься под их мягкую колыбельную. Отпусти свою печаль и боль, которую ты несла все эти годы. Но если тебе дали шанс, ты бы забыла прошлое, мы с тобой можем начать все сначала. Мы можем получить снова, моя дорогая. Если бы только у жизни была функция перемотки. Думаю, каждый хоть раз в жизни мечтал об этом. Я бы вернулась в более просторное место. Плач сирены. Мне понравился цвет. Я думаю, он выглядит неплохо. Думаешь, мне кажется, он мне совсем не подходит. Но почему бы и нет? На тебе он смотрится мило. Ты же меня знаешь, я люблю вещи простые и понятные. И правда, я думаю, это в тебе самое замечательное. У тебя есть это природное обаяние. Из нас двоих, я думаю, он обаятельный. Но нет, что я жалуюсь, конечно. На самом деле, Шон, наверное, единственная причина, почему этот цветочный магазин все еще работает. Шон, ты зальешь лилии. Ой. Но продолжение следует. И если это видео наберет 5 лайков и много просмотров, ну или 10, я знаю, вы